Привет всем. Еще закудряла волосы, не расчесалась. Сейчас буду быстренько Евуську кормить. Да, Сайка? Обязательно. Да, пельмешки сейчас буду тебе насыпать, будешь кушать, да? Да, Вот. мне Евуська горячие. сварила. Ну, правильно, горячие остынут. Ты подойди, пожалуйста. Разрезала показать пельмешки. Не знаю, на камеру видно сильно или нет. Вот это те, что лима из этой с моцареллой, да, лима мы брали. Ну, это дорогие, да. А это те, что с этим, три ведмедя, короче, да. Но видите, они почему-то темнее. Хотя тоже курица. Блин, она на камеру не видно, она как будто одинаковая. В общем, так оно намного темнее, вот эти и эти. А вкусные одинаково, что те, очень вкусные. Вот. А потом взяла там еще на развес одни. Они тут, ну, я вижу, как они отличаются, потому что те так сделаны, те так. Тоже мы делали. Они точно такие же на цвет. И на вкус не хуже, чем те. Вот представьте, те, получается, за кило, ну, за полкило, да, за полкило 30 гривен. Это я просто сейчас попробовала, да, это 30, ой, не 30, господи, за полкило 50 гривен, вот, 50, а те за полкило 130, да. А на вкус они одинаковые. Ну, чуть-чуть, может, там что-то отличается. Но реально они тоже очень вкусные. Это наши ярмолинские, вот эти, что которые 50 за полкило. Вот. То есть все одинаковые. А твое пюрешка ж там. Пошли, пошли. И пюрешка, и пельмешки. Идем же, давай кушать. Мама ж тебе поставила. Ой, пюрешку сейчас это сделаю, он топчу. А пельмешки вон же. Садись, кушай. Бегом. А, другую вилочку сейчас принесу. Вот я сейчас пюре буду делать. Держи вилочку, все, беги. Мама пюрешку сделает, хорошо? Нет. Так, а что, ты только пельмени будешь кушать? Надо еще застелить кровать. Ну, давай, давай. Хорошо, давай. Это вчера брала я тортик Наполеон. Ну, такой, ну, я бы сочнее делала бы. Кусочек маленький. Ой, а этикетка где-то была, хотела показать, что не так много. Не так уж и дорого, нормально. Цена вообще адекватная. Ну, он, если был бы вкуснее, он не сильно. Тортик? Сейчас сначала будешь пюрешку, потом тортик. Ты. Или пельмешки, или пюрешку. Давай. Все, я ее на выбор поставила, лишь бы кушала. Вот она чуть-чуть, он яйцо чуть-чуть съела, чуть-чуть салатиком. Пельмени еще не тронула. Картошку не тронула еще. Да, Ева? Зато конфету умудрилась найти и съесть. Что там такое? Что она делает? Ева. Запивай, запивай. Сейчас еще компотик остынет твой. Короче, с Евой такая едака, ничего не захотела кушать, поковырялась только. Один пельмень съела. Ну, пирожное захотела, ну пускай кушает. Ну, заварные. Да, Евусик? Были мы в Эко, там не было заварных, такие вкусные в них, ну, они сами пекут, заварные с кремом в шоколаде, ну, только длинные такие, да, не вот такие, как эклерки, а вот именно заварные. И такие вкусные вообще, они похожи вот на те, что в коробочке, вот, не помню, как там называется марка, что делает, вот, и дешевле намного, ну, а очень вкусные, ну, не было этот раз. Ну, как, тебе нравится? Точно? Ну, кушай. Вышли на улицу, ой, катаю Еву, вышли на улицу, такой ветер, ух, солнце светит, 2 градуса тепла, но такой ветер, блин, продувает прям сложно, ну такой свежий, хороший такой, но продувает сильно. Я его накрыла, накрыла пледом, потому что чтобы не продувалось, иначе она в тонких колготках и штанишках, да? Вчера костюм пришел вот этот ей, да, так темнее, чем меня вот эта парка темнее. А я хотела именно же вот такой цвет, видите, светленький, как мне штанишки. В итоге, черт что пришло, выбирала светло-бежевый, а пришел чуть ли не асфальтный, да? Все там, свежо, да? Свежий воздух, да? Руки замерзли, у нее, говорит, дай мне перчатки. Хотела перчатки, говорю, мерзляк ты. И он тут сильно дует, с Яра особенно сильно дует. Ну, невозможно даже погулять так сильно. Мы хотели так рук дать, но там сильно обдувает прям. У нас так ячмень.
У меня, ну, уже сошел почти. Ну, там чуть-чуть осталось что-то. Вот. А в Еве что-то там вчера появилась и исчезла. Господи, думаю, в кабинете там эти ветра. Хотя я знаю, в других странах там вообще такие ветра, что ого, сильнейшие. Да, Евусик? Ты что такое, Ева? Я вдыхаю воздух свежий. Ты Мишку крепко держишь? Не упадет твой Мишка? Да. Крепко? Господи, как она вчера с этим унитазом, даже говорит, снимает, с этим унитазом, получается, она постоянно, то есть, ой, хочу писать, и села, а она же не писает, и специально так, ой, хочу писать, вытерла бумаги, короче, целый рулон бумаги использовала, что она же постоянно это делала, и в ведро, типа, ну, маленькая своя ведерочка, типа, туда бросала и выносила сразу в мусорник. Вот, и вот это целый вечер, господи, я говорю, Ева, ты не задышалась вот это много раз. Ну хорошо, что хоть нормально, вот ей нравится, так только ей надо, ну, говорить сейчас, что Евусечка, ты ходила там в туалет, да, то есть я слышала, вот, психологи говорят, ну, не нужно говорить, что сядь, иди покакай, иди пописай, сядь, иди, ты, что ты не хочешь, там такого не надо говорить, а просто ты не хочешь там в туалет? И вот это же я ей так говорю, и она такая, ой, да-да-да, и побежала. На самом деле бывает хочет, бывает писала, а бывает нет. Такое. Вот, а какать нет, еще она не ходит, она сидит, вот как всегда, бежит на кресло, садится и дуется. Ну, не знаю, ну, привыкнет, ничего страшного. Самое главное, что ей понравился этот унитазик, и все нормально, оно наладится. Постепенно все пойдет, будет ходить. И как говорили психологи, не надо сразу одевать трусы, чтобы это все было описано везде, и стирать все, и диваны, и кровати, и ковры, и все подряд. Нет, а в памперсах просто, чтобы она знала, что нужно снять памперс, сесть, пописать, и опять это. Вот так по чуть-чуть, потом, когда она полностью будет, вы увидите, что памперс полностью сухой, тогда уже можно убирать памперс и одевать трусы. И это правильно. Это реально правильно. Мы так будем делать. Да, Юлечка? Сейчас сильно дай, я тебя накрою. А ну прячься туда. Прячься в середине. Ну прячься, ты же хочешь спрятаться. Смотри, какой ветер. Давай, ложись. Оба, все, спрятались. Такие вот дела. Все, поехали. Мы удалим и назад. Сильно холодно. Ну, не холодно, не холодно, сильный ветер. Он продувает сильно тогда. Неприятно. Я решила пройтись, надоело кататься. Дует, сильно дует холод, ветер такой, ва! Вот реально сейчас стало холодно, солнце спряталось и все. И дубарь такой прям аж пробирает. Но оно такое, знаете, началось такое холодное. Ты козячка. Такое холодное, и небо, если видно, сильно он темное стало, да, тучи такие. И такие, знаете, холодным, как будто снег выпадет. Ну, в других странах же сейчас выпал снег, поэтому, ну, те, что приближенные к нам, вот, то, может быть, и тут выпадет снег или что-то такое, да? На днях же был град. Это коза! Який ти козак? Это коза! Ева, Напугалась. напугалась? Чего ты напугалась? А? А Еве понравилось вчера это самый пела песенку. Как это пела песенку? Буль, как это? Что-то буль? Как она поется? Булька, то булька, булька. Я щаслива булька, щось таке, да? Короче, она слышала и повторяла часто песенку эту. Ты спряталась? Классно. Я себе тут
положить еще дальше туда вот до этого, потому что оно там заканчивается, там уже невозможно ходить дальше, сильно повыбило это. А тут так хорошо вот на этой плитке, хоть ребенок бегает, а то ж не было места где бегать даже. Вот здесь, например, вообще, ну когда лето, оно тут все в траве, ну посередине только вот тут для выезда, как бы, да, машины, а так-то все в траве, то как бы оно не так. А сейчас, видите, такая кваша-маша. Ну, как по мне, то лучше вот это все застелить, да и все. Все равно эта трава холод не дает летом. Так что плитка, что трава, да, и все. Не. Смотрю, сколько всего хлама надо отсюда выбрасывать. Хлам, везде хлам. Ну, это село, это такое тут в селах везде такое собирают все. Что себе рассказывает. Ей уже удобно, что она не в этих, ну, не в комбинезоне, да, что не в штанах этих, потому что неудобно не ходить. Все дети, вот как будто я видела, зацепляются, и почему они и падают, потому что оно им неудобно. Дудух. То деду узку смалит. Ты услышала, что шум сильный, да? Фу, такой запах. Иди сюда. Это такой запах сразу, типа паленым сильным, да? Фу, говори, паленая сильно. Что там я? Брала я вчера что-то мыло. Брала для рук, да, которое я купила. Такое классное. У меня даже до сих пор вот ручки пахнут. Такое классное. А ей зубную пасту брали, вы уже ее, потому что уже все выбросили. А это тоже такая пахучая клубничка. Вот это все пахнет клубничкой. Пошли домой, у тебя нос замерз, я вижу. Идем домой уже, Евось. Евось. Уже холодно стало. Пошли домой, Евось, потому что